Шум в голове, звон в ушах может свидетельствовать о нехватке в организме витамина В12. Чаще всего это возрастные изменения в состоянии органов слуха или длительный прием лекарств. Витамин В12 содержится в основном в продуктах животного происхождения, таких как говядина, куриное филе, субпродукты, печень, почки, морепродукты, моллюски, рыба, форель, лосось, тунец, молочные продукты, молоко, йогурт, сыр, яйца. Очень часто шум в ушах возникает от плохого оттока крови от головы. Виноваты спазмированные мышцы шеи. Если причина в этом, помогут упражнения для шеи и позвоночника. Многим помогает от шума в ушах простое народное средство. 2 листика свежей мяты нужно заварить стаканом горячей воды. Вечером перед сном выпивают 1 стакан этого настоя, добавляя 1 чайную ложечку меда в остывший напиток. Листья мяты обладают сосудорасширяющим действием, поэтому показаны при гипертонии, хронических головных болях, шуме в ушах, звоне в голове. Мятный чай также очищает сосуды, активизирует работу мозга. Напиток на основе мяты благотворно влияет на работу сердца, улучшает кровообращение.